Всем привет! Поздоровайся. Привет. Привет. Сегодня мы закупаемся для моря. Сегодня мы едем на море. Идем. Почему здесь Вот, с нами Маша Киянская. Привет, Маша Киянская. Yes. Сосиски. Маша уже на пасу. Вот эти отстой. Что за календаря? Так, я пока немножко в другом. Вот это очень вкусные сосиски. Давай возьмем 129 рублей. О, смотри! А, их сколько? 75. А где Вася? Вася! Вася! Вася сегодня берет вот такой. Ой, он такой дубовый. Возьми вот там. О, Да? да. Видишь, как хорошо? Немножко. Полотенце будем покупать? О, Василий, ты что делаешь? Чего? У тебя денег много? Ты что, денег? Нет, Мы что? тут самые дешевые булки, сосиски берем, а он Липтон, блин, с Сосиски орешками. знаешь, за сколько? Никогда не угадаешь. 48? Если бы 48, ну бы было Ну 2. 8 штук, Вась, камон. Какой 48? Я не умею. 80 рублей, Вань. А. Ну не надо. 70. Скинул. Не реклама. Это нам? Да, Реально? да, овощи. Зачем? Сосиски, овощи и хлеб. Вместе. Ладно. Вот там мужчины купаются, мы тоже пойдем. Там будут проходить люди, не обращайте внимания. Вася такой лайк, ему как будто первый раз. Смотрите, вот это, она говорит, что не видно стрекозу, смотрите, вот стрекоза. Хвост жирный, как у моей ящерицы. Ну расскажите, как ваш день прошел? Просто сидит. Не, он что-то делает.